Как же все-таки редко удается в нашей жизни совместить приятное с полезным? И как радостно осознавать, что в нашем организме есть функции, обеспечивающие и то, и другое. Ну что, хотите, чтобы удовольствие было с пользой для здоровья? Тогда чихните. Теперь протрите экран, и мы продолжим. Чихание – это безусловный, то есть никак от нас не зависящий рефлекс. Как мы знаем, рефлекс – это реакция организма на что-либо. В данном случае что-либо – это всякого рода раздражители. Допустим, вы аллергик. Тогда раздражителем для вас будет, собственно, предмет вашей аллергии. Пыльца растений, чешуйки кожи животных, ну или на что там еще бывает аллергия. Чихание во время инфекционных заболеваний – это, с одной стороны, один из симптомов, с другой – попытка организма избавиться от инфекции. У вас нет аллергии и вы абсолютно здоровы? На этот случай есть такие раздражители, как перец, пыль или какой-нибудь жутко раздражающий газ. Итак, вы, а точнее ваша слизистая, по одной из вышеназванных причин уже достаточно раздражена. Реакция у всех примерно такая. Запасаемся воздухом, то есть делаем глубокий вдох. Закрываем глаза. Позже расскажу почему. Закрываем голосовую щель. Тут нам очень помогает язык. Межреберные мышцы и диафрагма напрягаются, повышая внутригрудное давление для наиболее мощного выдоха. А теперь самое приятное и вместе с тем самое полезное. Открытие голосовой щели и резкий выдох. А теперь снова протрите экран. Сейчас будет самое интересное. Почему нельзя чихнуть с открытыми глазами? Организм в очередной раз заботится о нас. Дело в том, что во время чихания создается такое высокое давление, что, оставив глаза открытыми, можно не найти их в привычном месте. Они могут попросту вывалиться из орбит. Именно поэтому за спазм чихательных и глазных мышц отвечает один и тот же участок мозга. А не поэтому ли мы чихаем от яркого света? Как бы то ни было, представьте, что вы сидите на важнейшем совещании, а чихнуть хочется просто неимоверно. А можно ли как-то избежать конфуза? Есть один способ. Зажмите пальцами нос. Желание чихнуть пройдет, но не факт, что оно не появится чуть позже. Но способ вы уже знаете. А скажи я об этом пораньше, не пришлось бы протирать экран. Из всего сказанного можно сделать один вывод. Сам организм советует нам избавляться от всего ненужного резко, без сожаления и с удовольствием. Будьте здоровы!